Новоречный каскад подарунки вид Ивроше. Доброе утро, друзья! С вами Лена Визажиня и правила макияжа. Сегодня я расскажу про особенности макияжа яркие губы. С чего начать такой макияж? Конечно же, с ровного тона лица. Если лицо будет неопрятным, все недостатки, прыщики, покраснения будут в разы заметнее. Не забудьте увлажнить губы бальзамом, так помада ляжет равномернее. Основным правилом красных или других ярких губ является ровный контур, поэтому карандаш должен быть остро заточен. Вот этот уголок губ должен быть острый. Для стойкости заштриховываем губы полностью. Когда вы наносите красную помаду, вы не имеете права на ошибку. Поэтому очень важно наносить ее специальной кистью для губ. Красные губы очень требовательны к цвету и стилю одежды. Не надевайте ничего пестрого, иначе это будет выглядеть нелепо. И помните, будьте уверены в своей привлекательности.